Добрый вечер. В эфире региональные вести. В студии Лариса Шамаева. Главные события пятницы. В Чеченскую Республику прибыли 3 федеральных министра. Уважаемые, дай Бог здоровья. От всей души. Они на месте оценили масштаб разрушений от чрезвычайной ситуации. Автоматическая индексация материнского капитала. О том, что материнский капитал проиндексирован, я узнала на своих госуслугах. На самом деле это очень удобно, никаких справок и прочее никуда доносить не нужно. Что изменилось для получателя в нашем выпуске? Творческий путь в 40 картинах. Каждая картина в моем творчестве, в моем искусстве олицетворяет какой-то переломный момент. В Грозном открылась выставка Луизы Албастовой. Три федеральных министра сегодня прибыли в Чеченскую Республику. Глава МЧС Александр Куренков, министр строительства Ирек Фазулин и глава Минприроды Александр Козлов. В аэропорту Грозного высоких гостей встретил глава Республики Рамзан Кадыров вместе с соратниками. Цель визита чиновников – оценить ущерб от недавнего паводка, вызванного от обильных ливней, прошедших в регионе, и ход восстановления в пострадавших районах. Товарищ министр Российской Федерации, начальник главного управления МЧС России по Чеченской Республике, генерал-лейтенант ЦК. Здравия желаю. Здравия желаю. Уважаемые, дай Бог здоровья. От всей души. От всей души. Гости вместе с главой республики посетили районы, наиболее пострадавшие от стихийного бедствия. Добавим, что ситуация в Чеченской Республике отнесена к чрезвычайным ситуациям федерального характера. Встреча с жителями, осмотром разрушенной школы и новые дома для переселенцев. Об этом наш следующий сюжет. Это лишь малая часть всех разрушений, которые принесли наводнения. Десятки поврежденных домов и размытых дорог. Такова реальность последних дней для местных жителей. Масштаб ущерба огромен, но и меры принимаются беспрецедентные. Нажеюртовский район стал эпицентром удара стихии и пострадал больше всего. Рамзан Кадыров вместе с федеральными чиновниками прибыл оценить масштаб последствий и скоординировать помощь. Первым делом делегация ознакомилась с планом восстановительных работ. Глава района Асланбек Музуруев доложил о масштабах ущерба. У нас очень большие разрушения электроэнергии, дороги. Вчера ночью успели снять, сделать баннер, чтобы примерно видно было. Собрали. Вот это желтые отмечено, это все места, которые на сегодняшний день попали под обстрел. У нас в районе 100% разрушено 397 домов. В них проживали 1995 человек. 301 домов попали в частичное разрушение. 12,5 километров газопровода пострадало. 28 километров электролиний. 10 километров водопровода. 19 социально значимых объектов. Из них одна школа, детский садик, 10 учреждений здравоохранения, 4 культуры, 2 здания администрации и ОМВД по Нажитовскому району тоже частично, и революционный центр дошкольного образования. Да. И большинство дороги у нас самой такой гордостью было, что у нас глава республики за 25 лет построил и дороги, и туристические базы. На сегодняшний день у нас вся инфраструктура, и включая дороги, сегодня у нас разрушены, по-моему, 90%. С населением первую помощь глава республики в ту же ночь Рамзан Ахматович нам оперативным штабом были приняты меры. Все люди, которые только названы, эвакуированы, первую необходимую помощь им всем предоставлена. Гибель людей, пострадавших вообще ни одного случая. Из-за того, что Рамзан Ахматович утром уже на рассвете организовал нам все трехмостовые, двухмостовые газели, чтобы эвакуировать людей и забрать с собой то, что можно вытащить. Это бумаги, одежда, ценные вещи. Большинство людей не успели даже забрать то, что имущество у них, это разобрать, вытащить. Это долгая процедура, поэтому первый акцент был на того, чтобы не было пострадавших. Это у нас получилось благодаря Рамзану Ахматовичу. И у
нас были определенные пункты для их заселения, эвакуации. Это благодаря Александру Александровичу, он вовремя нас предупредил. Из-за менталитета чеченского народа, из-за порядка, который поставил наш Рамзан Ахматович в пунктах временного дислокации. У нас нет ни одного человека. Все родственники, вся команда Рамзана Ахматовича забрали к себе домой. Все они устроены, обеспечены, первая помощь, еда, вода, все оказано. В данное время, как вы видите, ситуация очень тяжелая, но глава все вопросы Рамзан Ахматович наш решил, но тем не менее надеемся, что и нам вы тоже поможете и увидите всю картину своими глазами. Спасибо Большое, что приехали. И вам спасибо. Мы вчера, будучи в Дагестане, приняли решение признать эту чрезвычайную ситуацию федерального характера как по Республике Дагестан, так и по Чеченской Республике. Поэтому Чеченская Республика может рассчитывать на федеральный уровень и на то финансирование, которое соответствует чрезвычайной ситуации. Поэтому вот сейчас, сегодня здесь, в Чеченской Республике, мы ознакомимся с обстановкой. И еще с точки зрения всего необходимого, принимаемых мер, мы, конечно же, поработаем, и все необходимое будет выполнено. Самое главное, как поручил президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, чтобы очень внимательно ко всем жителям, конкретным семьям, с их потребностями и теми проблемами, с которыми они столкнулись. Нам тоже поставлена первая задача Рамзаном Ахматовичем, что все соблюдается. Наша первая задача – здоровье граждан, чтобы они не пострадали, чтобы они были обеспечены и едой, и питьевой водой, и газ, и электричество, все, что можем, раздали, генераторы, все это сделано. С точки зрения восстановления, в том числе жилья, а самое главное, социальная инфраструктура, хотелось бы, чтобы мы понимали, что к новому учебному году учебные учреждения должны быть подготовлены. Ну и, в принципе, не такой большой уж период, зима, в принципе, но она все-таки придет, поэтому надо людей будет наверняка заселить уже в новые дома. И мы об этом сегодня еще поговорим. Хорошо. В состав правительственной комиссии также вошли министр строительства и ЖКХ Ирек Файзулин и министр природных ресурсов и экологии Александр Козлов. Александр Куренков акцентировал внимание на дорогах. По словам главы МЧС, затягивание с транспортным сообщением затормозит весь процесс восстановления и даже может все усугубить. Рамзан Кадыров, в свою очередь, заверил, все экстренные меры для помощи населению уже приняты. Все оползневые явления, которые мы сейчас видим, а их огромное количество, но и коллеги сами видят, что здесь каковы разрушения. Мы вчера в Дагестане тоже видели, но здесь свои особенности, и в рамках этих особенностей предстоит много работы, потому что укрепление грунта, если оставить в таком состоянии, очевидно, что ситуация будет развиваться критически, и если сейчас не вложиться, то в перспективе придется вкладывать еще больше. И мы все это понимаем, поэтому вся внимательность и глубина работы, которую мы сегодня настраиваем, она будет. Просто мы также от правительства Чеченской Республики хотели бы хороших руководителей, которые есть в Чеченской Республике, которые быстро, четко продолжали бы эту работу. Мы все сделали для людей, сами привозили, сами собирали электричников и бумаги заносили в ВС. Все отлично. У нас инновации сегодня из-за того, что оползневая зона информации идет нарастающей. Сегодня ничего нету, завтра светлая, ясная погода, но все равно 10 домов, дорога. В любом случае идет нарастающий. Сегодня из доклада Александра Александровича Козлова гидрометцентр предупреждает, что в принципе надвигается еще одна волна. Поэтому мы со всей внимательностью, все оперативные службы готовы, это я знаю, доклады были, но вот те последствия, которые мы видим сейчас на этих фотографиях и с которыми мы сейчас ознакомимся буквально физически, они, конечно же, в продолжении того, что может быть еще, со всей внимательностью, но самое главное, что те дорожные службы, строительные бригады, которые готовы лишний раз вмешиваться и предотвращать это, мы понимаем, что они у вас есть. Это у Рамзана Ахматовича налажено, тут никаких проблем. Отлично. Я, Рамзан Ахматович, хотел поблагодарить все службы, которые участвовали в эвакуации всех жителей этого и не только этого населенного пункта. Благодаря вашим МЧСникам. Я знаю, что МЧС работало не одно. Поэтому спасибо огромное. Ахматович, по надежной точке в районе разрушено 200 километров и 7 мостов. На
других делать. Первой точкой инспекции стала разрушенная школа на 150 мест в селении Гуржемок. Здесь потоки воды нанесли серьезный урон частному сектору и инфраструктуре. Это школа на 150 мест. Уже все там хорошо, что дети и персонал не пострадал. Да, после капитального ремонта позапрошлом году. Еще даже вода не ушла. Даже уже заходить опасно. Там невозможно заходить дальше. Придется, наверное, новый участок. Да, новый, да. Здесь очевидно, что даже вот полдневое явление, все, которые здесь присутствуют, но видно, что в этом месте уж точно нельзя и категорически нельзя. Здесь невозможно строить на новом месте. Хорошо. Осмотрев здание, глава чрезвычайного ведомства подчеркнул важность своевременного ввода образовательных и других социально значимых объектов. За нашей спиной вот находится школа на 150 мест. Здесь был выполнен капитальный ремонт. Ну, сами видите, в каком она состоянии. Сейчас еще ознакомимся, ну и продолжим ознакомливаться с другими и социальными объектами, в том числе и жилыми домами. Но все, что касается федерального реагирования, оно, конечно же, здесь будет обязательно. Мы видим, в каком состоянии сейчас находятся дороги. Мы понимаем на определенных отрезках, в каком состоянии они были. Очень хорошим на самом деле. Но и к чему стихия привела. Поэтому и по линии инфраструктуры автодорожной, по строительной инфраструктуре. Очевидно, что дети 1 сентября должны зайти в школу и продолжить свою учебу. Все это прекрасно понимаем, поэтому будем достаточно быстро работать. А затем делегация направилась к жилому сектору, где дома полностью разрушены. Члены делегации обсудили детали предстоящих работ. Прямо в процессе осмотра к руководству республики и министрам страны обратились местные жители, чтобы поблагодарить за поддержку в этот сложный период. Да. Даже невзирая на то, что стенки укрепляющие, их он порвало, даже видно, что они в толщине домов, и то разрушило. Они из-за того, что деревянного каркаса старинным методом строят здесь обычно, из-за этого они не рассыпались, поэтому стоят еще. Так как кирпичные не разваливаются. Вот эта сторона полностью шла, да. Здравствуйте. Откуда дышите? Здравствуйте, добрый день. Добрый день. Здравствуйте. Мы очень приятны, что вы пришли и благодарны вам. Но наш глава нам очень много чего хорошего сделал, мы поэтому хотим ему благодарность по-нашему сказать. С удовольствием. ليرمي مخلا يلج عليه الصلاة والسلام وهذه غزوة وهن شخينا حا اتسرحوا شين حونا ما سو علمنا دوتش مخزرة بس مدينة قبلنا خلش وخلق بق الله يلج عليه الصلاة والسلام اتسعقل هنتين خوهل تيبوش صندوقلا يخش بوش أصناخ تعزود يرقى سو دحلو حد حبوش بوش ناخي إلر يلجن خوهل ديل سلام خليل صنع تحم إلرتين حداد عقلنا أقا إقاش ميدو شيوخ خاتر سو ديل سلام خليل يلجن خوهل شوزلا خاتن شان حوش عقلنا إلرتين خزلا خاتن شان حكان عقلنا إلرتين أقاشي كانت يلها تيولخ شيدين وشين يلها تيولخ شا يغو إلرت سو ديل سلام خليل يلجن خوهل سردي أزلا خاتن شان يلج ديكو هناج الحمد لله دل خاستم بو إلر رمضان حج بقدرش حسم يوهر دقدو أروالر دقدو بقدرش حط خوش حسم يخشي أردول ديشي مش خلشي تكون إخلدات دال غازة قبل دال أحمد حجي بركتن ماتش حسم شكح ديخ شلرخو الحمد لله دال غاستم أحولش حسم يخشي هو حال تكون تفشي الحمد لله حط خوا وش حطون ليلا وش خلدات دال دقوا هو الحديل رئيس حال هو بين تقش خينا عايشي الخير إذا إيت عندنا حسم شيخنا شو بيجرح تغنا تقش خينا إذن يدل تتخوبه عن شيء فرتخلات شو شو دال رئيس دال كنسبيق بايلان Первых дней команда Рамзана Ахматовича с нами, во всем нас обеспечивают продовольствие, все есть. Благодаря ему и его команде мы не одни. Спасибо вам огромное.
Вам спасибо. Но мы что хотим спросить? Есть ли еще какие-то потребности, но с точки зрения инфраструктуры, дорог, которые мы видим, которые надо восстанавливать, да, ту школу, вот, которую мы сейчас посмотрели, и те еще социальные объекты, которые мы еще посмотрим сегодня, мы это прекрасно понимаем, что их необходимо будет восстанавливать с точки зрения федеральной чрезвычайной ситуации, которую мы вчера объявили. Мы это все прекрасно понимаем. Но, может быть, необходимо еще на что-то обратить внимание. Вот вам вопрос. Пока ни в чем не нуждаемся. Все есть. А то, что вы видите, это есть. Необходимо восстанавливать. Все понятно. Спасибо вам. Вам спасибо. Вам спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Александр Куренков заверил, ситуация находится под личным контролем президента России и поводов для тревоги нет. В свою очередь, люди делились историями о том, как глава республики помогает решать даже самые безнадежные, на первый взгляд, проблемы. То, что вот силами республики и уважаемого Розана Ахматовича все эти действия, которые были предприняты, чтобы вы не были отрезаны непосредственно от мира, скажем так, да, все сделано. Вот и благодаря этому мы сюда добрались. Но то, что вот оползневые явления, которые мы сейчас тоже заметили, к сожалению, и школа пострадала, и другие социальные объекты, да, дома ваши мы тоже видим. И в рамках той работы, которая предполагается, мы сегодня еще продолжим эту работу. И здесь, помимо меня, сегодня министр строительства Российской Федерации и Александр Александрович Козлов, тоже министр природы. Мы все здесь готовы работать. Если есть какие-то вопросы, замечания, может быть, какое-то предложение, вы озвучьте, пожалуйста. Мы, конечно же, себе как бы на карандаш возьмем, попробуем помочь, смотря какие вопросы. Нет ли каких-то вопросов? Может быть, что-то с водой, с питьевой, с мусором, с газом, со светом. Все, что касается жизнеобеспечения. Может быть, есть какие-то проблемы или вопросы. Может быть, они не сегодняшнего дня, может быть, они в глубокой перспективе, но мы готовы и над этим поработать. Спасибо вам, что приехали, уважили нас. Там все наша глава делает, и это вы знаете. У нас вода, все есть пока хорошо. Но оползневые это явление, природное явление, это никому не остановить. Спасибо вам за то, что вы приехали. Спасибо вам. Уважили нас. Так хотели. Рамзан Ахматович все делает, это всем видно. С первого невозможно, все делает. С первого же дня. Я хотел еще вам предоставить слово, да. Если позволите, хотелось бы в первую очередь поприветствовать вас, дорогих гостей наших, уважаемый Рамзан Ахматович. Для нас очень отрадно, что вы здесь разделяете нашу боль. И с первого момента возникновения этих бедствий все структуры, все ведомства, которые есть здесь, включая все силы МЧС, оказали первую помощь, эвакуацию людей, потом эвакуацию имущества людей. И это для нас очень отрадно. И то, что вы разделяете нашу боль, это очень чувствительно для нас. Хотелось бы выразить огромную благодарность Рамзану Ахматовичу, что с первых дней, когда мы услышали новость, что будет место, где нам будет жить, это было очень так приятно, ощутимо. И я не знаю, какие слова подобрать. Мы очень-очень благодарны. От лица всех наших сельчан, от себя лично хочу вам выразить огромную благодарность. Пусть Всевышний вам поможет. Пусть Всевышний вам многократно возрастит то, что вы делаете для нас. Спасибо вам большое. Спасибо. وحالا تخش كنا شو عيدل دروح كه مصر ما در سنة وحوش يتصل عدوش وحوش يتصل عدوش يلصوت يمتك يوحش وقابة جورن كالدخل tak on deze gele uit school doen hij ook dat ook juurtje die soort die mensen doen deze wat deze bord dat kun je echt dat is deze deelane sallag sabta tawjago ma yasir saada wa ma dasir is tadakin doktor deze gel hona handena harfa tayaqin deze ik لازم تسمجر حاله ينقح deze. Спасибо большое. Мы сейчас еще эти места посмотрим. Жители выражают признательность, а руководство подтверждает интересы пострадавших в приоритете. Спасибо, что вы приехали.
خزم درزا دادی که زبیتم بارتانا نخچی چخیل تا ولا رویس داده حسمی واسه دکتنداس تا رمضان همیش نگاه هنر حسن دو دکتر دو برکلا دو تا رسی پچ حلقه تا دنیا تا خرطه بمزاون دویت اول خزم داس تا دنیا هم مختص دو رمضان هست درز دادی که زبیتم بود دار بس خلوش دار أهلي لوش دك أخو مش دك نيخ حسن دك دار حسيلة تنغسي بريستيف شاكوش موسو نيخ مش دك شور قال بجزين وشدوش أخذ أز هم ما تدوخشي تغن حوامين تخونيك تعوش خمس سيري حسن خمسو تقر موسو مت بطينقة ريز رمضان والله رمضان أهلي لوش دك ديزا على خورdas دكم بحني قال ديك زبيقم بولهم. Спасибо огромное. Спасибо. От всей души мы лишний раз хотели бы вас услышать. Мы понимаем, что все, с чем вы столкнулись сейчас, оно вызывает и страх, и через то, что вы прошли с точки зрения происходящего, все прекрасно представляем, понимаем те проблемы, вот та ситуация, которая к вам пришла, но мы хотим, чтобы вы жили хорошо и принести, по крайней мере, вернуть то, что было, либо, если это невозможно, построить то, что необходимо. Да? Мы сегодня, вот, добираясь к вам сейчас сюда, видели, что произошло с дорогами. Понимаем это, да, вот, и ситуация, по всей видимости, лучше не станет, потому что здесь надо укреплять, многие работы проводить, но вот детский сад за нашей спиной, но без слез не взглянешь. Понимаю ваши эмоции, но все, что делает сейчас вот Рамзан Ахматович, уважаемый, и правительство республики, будет федеральная помощь, соответственно, финансирование федеральное. Мы сегодня во все проблемы республики вникнем, соответственно, вынесем это на правительственную комиссию, председателем которым я являюсь. Поэтому сам лично здесь вижу ваши глаза, смотрю вам в глаза. Все, что будет сказано, мы потом проверим, еще раз приедем, посмотрим, как это будет. Спасибо вам большое. И вам спасибо. Спасибо. Для нас это очень большая поддержка. Мы народ, который многое пережили, но мы на миг не сомневаемся, что наш глава нас не оставит и не оставил, даже в самые трудные времена. Спасибо большое. Все так и будет. Все, не переживайте, все будет хорошо. Я единственное, если может быть, на что-то надо обратить внимание, может быть, что-то мы вот в рамках сегодняшней поездки что-то не заметили, может быть, вы на что-то укажете, скажете, что-то можно улучшить, не знаю, у вас свет есть, газ, не знаю, вода. У нас все есть. Наш глава сразу все взял под контроль, и мы обеспечены всем самым необходимым. Спасибо всем большое. Слава Богу. Слава Богу. Никакой помощи больше не нужно? Нет, у нас все есть. Дай Бог. Мы всеми обеспечены. Спасибо вам огромное. Александр Куренков отметил, масштаб стихии действительно беспрецедентный. В зоне поражения оказались 53 сельских поселения. Глава МЧС отметил, объем работ колоссальный, но выполнимый. Видно, что все дома пострадали, вот буквально целого нет. Вот, даже видно, они перекошены все. Даже вот куда взгляд касается, и эти, и те. Спиной ходит 53 поселения разрушений. Но ту дорогу, по которой мы сейчас ехали, ее практически нет. Нет, это мы вчера до утра работали, Рамзан Ахматович приказал, и мы пытались то, что получилось, проехать. Остановка сложная, видно, что здесь лучше-то не станет. Большие работы предстоят. Таких глобальных разрушений в истории Нажитовского района никогда не было. Для нас все ясно. Все, спасибо огромное. А затем делегация отправилась в Булгат-Ирзу. Здесь картина не менее плачевна. Разрушенные дороги, затопленные, а то и полностью разрушенные дома. Работы много, отмечают чиновники. На месте их тепло встретили жители. Они обращались с вопросами и тут же получали ответы. Их заверили, проблемы будут устранены в ближайшее время. Мы от себя лично, от всех пострадавших жителей нашего села, я выражаю искреннюю благодарность вам и в первую очередь главе нашей Республики Героя России Рамзану Ахматовичу Кадирову, за то, что вы приехали сегодня. Конечно, все, кто пострадал от этой стихии, конечно, они в одночасье потеряли все, что было нажито всю свою жизнь. Конечно, это тяжело, это для нас большая
беда, трагедия. Но мы более чем уверены, что благодаря главе нашей республики, что все это мы приобретем еще лучше, что жилищные условия мы будут еще комфортнее и придает уверенность в завтрашнем дне. Вам тоже большое спасибо. И МЧС тоже всячески помогает нам. И мы еще уверены, что после вашего визита, сегодняшнего приезда в наше село, МЧС сделает все возможное и невозможное для пострадавших жителей нашего села. Мы постараемся. Вам большое спасибо. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Что хотелось бы сказать, что вот буквально вчера мы были в Дагестане, тоже ознакомились с обстановкой. Там тоже сложно, но здесь, в Чеченской Республике, вот непосредственно на вашей земле, мы видим, что разрушения тоже огромные. Все, что необходимо, будет сделано. Но вчера мы еще попутно провели правительственную комиссию там, в Дагестане, и приняли решение, что чрезвычайная ситуация переходит из регионального в федеральный характер. Поэтому все, что касается финансирования и особенностей по направлениям, которые курируют различные министерства во всей стране, они будут здесь участвовать. Обязательно будет проводиться оперативный штаб, и в рамках той работы, которая будет намечена, а намечено уже много, и вы сейчас сказали о том, что и жилье уже строится. Все намеченное будет выполнено. Вам огромное спасибо за терпение, вашим семьям. Мы с вами. Очень надеюсь, что вы это ощущаете. И все, что сделано и вашими сказанными словами, и Рамзаном Ахматовичем, и правительством Республики Чеченской, огромные слова благодарности, но самое главное, что мы не потеряли никого, что нет погибших. Все, что касается медицинского обеспечения, вот сейчас с Рамзаном Ахматовичем едем, об этом говорим. Говорит, готовы помогать и Республике Дагестан по медицине, и в том числе и не только по медицине. Поэтому все, что необходимо, будет сделано. Спасибо. Вам спасибо за терпение. Спасибо огромное. توكيوش توكتسوش خداش خدالوش غازيوش غاز تايوش نيش تابوش كنت أهلي بشوفه دال ديكنز بيكم بولون أهلي لوشتون يحيى تقيش تحتوي تخشوا لا دم بيح دال ديكنز بيكم بولون دال عطون إشتواها ولا تاول دال عالش ولا إديل ليز غلقون دال ديكنز بيكم بولون خزيتي نقطون زان حواس عاد خيش يا زلمة هذه عبيات كيف دون ولا مو عضني تشوش هذا زين ستوش عندهم صبوت تشوش عضني تشوش Сельчане не скрывают эмоций. Приезд Рамзана Кадырова и федеральных министров дает твердую гарантию. Родные села будут восстановлены в кратчайшие сроки. Хочу в первую очередь от лица всех пострадавших односельчан и от себя лично выразить искренние слова благодарности нашему главе Рамзану Ахматовичу Кадырову, герою России, за ту работу, которую он проделывает на благо Чеченской Республики и всего чеченского народа. И за постоянную поддержку и помощь, которую он оказывает всем, кто нуждается в этом. Да, конечно, сегодня каждый, кто пострадал от этой стихии, они в одночасье потеряли все нажитое, всю свою жизнь, построенную своими руками. Конечно, это тяжело, это большая утрата, беда для нас. Мы сегодня все пострадавшие, как никогда, нуждаемся в поддержке и в помощи. Мы нисколько не сомневаемся, что благодаря Рамзану Ахматовичу Кадырову мы приобретем более удобные жилищные условия и уверенность в завтрашнем дне. Дала и военлах твойла, и вацар ишьяцера, дали алшвой, дали духававой. Рамзан Хавиена, дольштал хал масах ша хажан хаж, ганген, Москва Хавиен министр, все шем аркс ганген, адавана.
قزيم سدوح تمصون ديك هدوال رمضان ديك هدوال تقصر اختياش دق الحمد لله لكم ديل عدو закон غير. Далее инспекция продолжилась уже в Гудермесском районе в селении Новый Биной. Специалисты уже укрывают крыши. Одновременно продолжаются основные работы. Бригады трудятся в усиленном режиме. Техника не останавливается. Дома буквально на глазах приобретают завершенный вид, а стройка с каждым днем набирает обороты. Сейчас в населенном пункте развернута масштабная стройка. Десятки домов возводятся ускоренными темпами. Работы ведутся безостановочно. Задействованы крупные бригады и техника, чтобы люди смогли как можно быстрее заселиться. Посмотреть, как протекает процесс и что представляет из себя данный проект, на строительную площадку прибыли федеральные чиновники вместе с Рамзаном Кадыровым. Возводится 100 индивидуальных жилых домов для людей, которые пострадали на территории Можевишковского муниципального района. Это одно место, да. И есть у нас еще одна площадка на, соответственно, северной окраине города Гудермеск, где возводится еще 43 индивидуальных жилых дома. Строительство в активной фазе. Уже кладка кирпича, уважаемый гражданин, я вам докладывал 80, на данный момент уже все 100 домов охвачены кирпичной кладкой. Здесь, как мы видим, дома от 126 до 180 квадратных метров. Все условия, соответственно, санузел, ванная, кухня, гостевая, 3 спальни и, соответственно, все необходимые условия. Уже приложены сети газоснабжения, водоснабжения, электроснабжения, также установлены трансформаторы. Здесь, как вы видите, уже ведется благоустройство, по вашему поручению. Работа ведется комплексно, ускоренными темпами, без нарушения каких-либо технологий, соблюдением всех норм, правил строительства. Уважаемый Николай Иванович. 10 дней назад это ровное поле. На проспекте Путина тоже год назад ничего не было. Сегодня уже вон. Александр Куренков в очередной раз отметил, что региональные власти и экстренные структуры сработали как единый механизм, чем смогли успешно помочь людям. Также было озвучено, что по поручению главы государства Владимира Путина чеченскому народу будет оказана вся необходимая помощь в полном размере. Уважаемые товарищи, я сейчас только что разговаривал с президентом Российской Федерации. Он сопереживает вместе с чеченским народом, переживает за то, что произошло, то чрезвычайное происшествие, которое коснулось республики. По поручению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина я хочу уверить весь чеченский народ и народ Дагестана, что помощь будет, что мы ее обязательно окажем и наладим хорошую ту жизнь, о которой мы мечтали и к которой стремилась в том числе и республика. Вот мы сейчас проезжали в горные районы. Дороги были построены изначально, они соответствовали всем стандартам Российской Федерации, но сейчас их уже там нет. Вот буквально нет. Те детские сады, школы и дома, которые мы сегодня видели, они тоже в плачевном состоянии, проживать в них невозможно. Но мы видим, что темпы строительства там, где мы сейчас находимся, очень высокие. И спасибо большое, Рамзан Ахмадович, вам за эту работу, всему коллективу, рабочим, всем, кто здесь участвует. И это дает уверенность и людям, что они к зиме точно въедут в дома и школы будут восстановлены. Нет, до 9 мая должны, так точно. Крайний срок, там еще раньше завершить работу. Да. Есть. Рамзан Ахмадович, мы вчера были в Республике Дагестан. Может быть, ваши строительные компании тоже в перспективе смогут помочь людям в строительстве. Мы лишний раз пообщаемся, может быть, какая-то помощь, потому что люди иногда, есть семьи, одинокие люди, пожилые, участники специальной военной операции, которым сложно, мужья нам участвуют в мероприятии, может быть, им тоже помочь. Поэтому все, что касается Чеченской Республики, абсолютно понятно, что в этом есть ваше слово, слово ваших коллег, и это будет точно надежно. По республике, есть еще по республике Дагестан, я имею в виду. Мы позвонили медику, и сказали, скажите, что вам нужно, необходимо, мы все предоставим. Пока не получили ответ, ждем, пока он скажет, что нужно, что необходимо, мы все отправим. Я знаю, Рамзан Ахмадович, что вы тепловые пушки отправили, все мотопомпы лишний раз, бензопилы. Знаю, как вы помогаете. Вчера убедились в том, что сплоченность народа высокая. Та беда, которая пришла, люди сопереживают. Я знаю, что население, то, которое отзывчивое, оно уже поехало.
И чеченцы там сейчас уже помогают. Я вчера их встречал прямо на улице. Один наш спортсмен, там, Чимаев, да, он отправил 3 фуры, продукт питания, да, он тоже Дагестан, да. Другой там блогер, да, он пошел, поехал туда, да, он дал 5 квартир, да, которые одиноким, да. И очень много чеченцев уехало туда на помощь Дагестану. Спасибо большое, спасибо всем за то внимание и не безразличность за эту работу. Людям это нужно. Вот буквально мы сейчас в селе были, мы понимаем прекрасно, что сложно смоделировать ту беду, которая коснулась людей. Но когда у нас был вчера дом, а сегодня его полностью нет, просто полностью, ну, конечно, это очень сильно тревожит. А самое главное, что невозможно, жизнь рухнула. Мы о чем-то мечтали, к чему-то стремились, строили эти дома из года в год, а в конце концов мы их потеряли. Поэтому та боль, которая проходит через нас, через наших людей, она касается и руководства республики, и президента Российской Федерации, и правительства в том числе. Поэтому помощь будет. Новоселье уже совсем близко. Все этапы строительства находятся под жестким контролем руководства республики. И люди не сомневаются, что с таким лидером их не оставят один на один с бедой никогда. Медина Мударова, Лейла Муртазова, Ислам Нацуров, Мовзар Хаджиев, Сейд Селим Ампукаев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики Вести, Чеченская Республика. Далее прошло выездное координационное совещание по вопросам ликвидации последствий паводка на территории Чеченской Республики с участием Александра Куренкова и Рамзана Кадырова, где обсудили восстановление жилья и выплаты. На нем отметили, власти региона действовали на опережение, жертв нет, а помощь начали оказывать еще до того, как они подали заявление. Глава МЧС высоко оценил оперативность властей. Слово Рамзану Абуеву. 12 муниципалитетов оказались в зоне стихийного бедствия. Затоплены жилые дома, повреждены социальные учреждения, объекты энергетики и дорожной инфраструктуры. Обстановка признана чрезвычайной ситуацией федерального характера. Начинается выездное координационное совещание по вопросам ликвидации последствий паводка в Чеченской Республике с анализа оперативной обстановки. Ситуация в Чеченской Республике и Республике Дагестан находится на постоянном контроле президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Особое внимание президент страны уделяет оказанию всесторонней помощи пострадавшему населению этих районов. Вчера было принято решение об отнесении обстановки на территории Чеченской Республики к ситуации федерального характера. Это позволит привлечь дополнительные ресурсы федерального центра, в том числе в части оказания финансовой помощи гражданам. В настоящее время в Чеченской Республике подтопленных жилых домов и приусадебных участков нет. Сегодня мы совершили поездку в Нажай-Юртовский район, ознакомились с проведением работ по восстановлению инфраструктуры, осмотрели места строительства жилых домов для пострадавших в Гудермесском районе. Рамзан Алхадович, мы видим, что благодаря эффективной работе Чеченской Республики восстановление пострадавших районов идет высокими темпами. И это очень приятно констатировать, мы в этом убедились сегодня. В рамках сегодняшнего совещания предлагаю обсудить имеющиеся проблемные вопросы и пути их решения. С первых дней стихийного бедствия экстренные службы работают в усиленном режиме. Благодаря своевременно принятым мерам удалось избежать жертв среди населения. Сейчас в муниципалитетах продолжается работа комиссии по оценке ущерба. Ваш визит очередной раз подтверждает, что ситуация находится под особым контролем и президента страны Владимира Путина и МЧС России. На территории Чеченской Республики с 29 марта объявлен режим чрезвычайной ситуации. Мы приступили к ликвидации последствий стихийного бедствия и организовали работу комиссии по подсчету ущерба. Пострадало более 4000 домовладений, в которых проживает свыше 19 тысяч человек. Повреждены социально значимые объекты. Это школы, больницы, детские сады. Подробный доклад о последствиях непогоды представил председатель правительства Магомед Даудов. Повреждено 90 социально значимых объектов, в том числе 44 образовательных учреждения, 36 объектов здравоохранения, 6 учреждений культуры и 4 объекта социальной защиты населения. Значительный ущерб нанесен дорожной инфраструктуре, повреждено 438 участков автомобильных дорог и 48 мостов. В том числе автомобильные мосты, связывающие города Грозный, Аргун, Гудермес и другие крупные населенные пункты республики. В результате временного ограничения движения на отдельных участках автомобильных дорог, хвала Всевышнему, заторы мы не допустили. И все благодаря и сотрудникам МВД и УГБДД мы наладили.
На территории Чеченской Республики с 29 марта введен режим чрезвычайной ситуации регионального уровня. Отдельно хочу отметить существенный ущерб, нанесенный в результате чрезвычайной ситуации населенным пунктам Гудермесского и Ножевертовского районов. Всего в Гудермесском районе повреждено 1950 домов. Из них 80 домов непригодны для проживания. Затоплено 1870 домовладений, а также повреждено 11 социально значимых объектов. Из-за сильного паводка проведена эвакуация населения из поселка Кундухова и села Брагуны в общем количестве 1149 человек. По Ножевертовскому району всего пострадало 698 домов, из которых в результате оползня разрушено 397. Повреждено 19 социально значимых объектов, проведена эвакуация населения из 16 населенных пунктов в количестве 418 человек. Сложная обстановка складывалась также в Куршелоевском, Шалинском и Урус-Мартановском районах. Как вы могли видеть, во время поездки в пострадавшие населенные пункты, последствия стихии масштабные, их ликвидации потребует существенных затрат. Результаты оценки в соответствии с поручениями правительственной комиссии будут направлены в федеральные исполнительные органы в установленные сроки. С самого начала чрезвычайной ситуации экстренные службы активно ликвидируют последствия удара стихии и помогают пострадавшим. В приоритете обеспечение людей жильем. По поручению главы активными темпами идет строительство около 150 жилых домов для наиболее пострадавших семей. То, что выполняется республикой, однозначно очень приятно. Вот мы сегодня с людьми общались, вот все вместе вы этому были свидетели. Люди благодарят. И их коснулась помощь каждого. Вот буквально, кому мы видели, никто не говорил каких-то замечаний. Мы об этом, прям обращали на это внимание, спрашивали, какие еще есть потребности. Но ввиду этой заботы хотелось бы еще раз с точки зрения лиц, которые за это отвечают, коснуться эпидемиологической обстановки с точки зрения водопроводной воды, питьевой воды, если она не бутылированная, что в сыром виде ее в данный момент времени опасно, даже если этими родниками мы пользовались много лет, сейчас обстановка немножко изменилась, поэтому хотелось бы, чтобы все-таки информационно люди были предупреждены по направлению. Если необходимо поработать там с продуктами питания, которые в рамках чрезвычайной ситуации могут вдруг по какой-то причине попытаться кто-то заработать на этом, хотелось бы тоже проявить контроль. Но самое главное – на строительный материал. Люди пострадали, дома были целые. Мы понимаем, что люди сейчас пойдут за пиломатериалами, шифером, и так далее, все, что будет необходимо, чтобы не было скачка цен по республике. Это тоже справедливо в отношении тех людей, которые пострадали, и не только. То есть вот до этих событий цена была. Причин для повышения, на мой взгляд, в данный момент времени просто нет. Поэтому хотелось бы тоже со всей внимательностью на эти вопросы обратить. Помощь пострадавшим начала оказываться в проактивном режиме еще до того, как граждане успели подать официальные заявления. Чеченская республика показывает в этом лучший результат в стране, подчеркнул начальник управления территориальной политики МЧС России Александр Молчанов. Когда беда пришла в Чеченскую республику, мы набрали своего представителя, и были на связи. Хотелось отметить ряд моментов. Первое. Сейчас количество заявлений уже принято около 16 тысяч. Хотел бы отметить, товарищ министр, что уже 4-я часть решений приняты. Темпы хорошие, но останавливаться не нужно. Следующий момент. Чеченская республика у нас в настоящее время в стране побила рекорд по вопросу оказания помощи в проактивном режиме. То есть человек заявление еще не подал, но уже соответствующие документы были подготовлены, и ему в личный кабинет в ПГС в госуслугах поступили. Раньше у нас был такой пример, это было 70 человек в Тюменской области, а сейчас такие решения приняты в отношении уже 1000 человек. Это впервые в истории Российской Федерации. Второй момент, новое, что было сделано, это такого никогда не было. В проактивном режиме были назначены выплаты в отношении финансовой помощи. То есть человек заявление подал, еще не успел, но комиссии уже работать начали, работали на упреждение. Такого не было. И по итогам работы по ликвидации этой чрезвычайной ситуации мы будем рекомендовать этот опыт принимать и другим субъектам
Это положительно, очень приятно. Ряд моментов. Ну, по комиссиям мы с коллегами с уполномоченного органа отработали. Их, конечно, надо количество увеличить и максимально оперативно принять решение. Безусловно, волнует вопрос возмещения понесенных расходов. Здесь мы готовы работать в том формате, в котором будет удобно республике. То есть осуществить выплаты на какую-то сумму, представить нам списки, и мы оперативно подготовим проект распоряжения для возмещения понесенных расходов. Какая это будет сумма? Готовы обсуждать и сделать так, как будет удобно в сложившейся чрезвычайной ситуации. По поручению Рамзана Кадырова незамедлительно началась работа по оказанию единовременной материальной помощи пострадавшим. На данный момент через портал государственных сервисов подано более 12 тысяч заявлений. Процесс выплат уже стартовал. Глава МЧС России дал высокую оценку оперативной и эффективной работе властей. Я еще раз хочу поблагодарить за хорошую работу. Молодцы. И лишний раз даже Александр Владимирович говорит, что такого еще в стране не было. Те темпы, которые вы поддерживаете в данный момент времени, это очень приятно. И еще раз повторюсь, забота заметна. Она прям бросается в глаза. И есть с чем сравнивать. Но что я хочу сказать. Внимательности у вас не занимать. Вы все делаете верно. Все так и продолжаем. Но все знать невозможно. Мудрости много не бывает. Тот опыт, который у нас есть, тоже мы готовы поделиться. Вот совсем недавно, в 2024 году, оренбургские наводнения, они показали. И всю ту команду, которую мы сегодня привезли, все участвовали в этих событиях, поэтому люди опытные. Если будут какие-то неизвестности, утыкания, мы всегда 24/7 открыты, на связи, готовы работать. Если у вас есть какие-то предложения по улучшению нашей работы, мы также открыты для этого. С удовольствием примем любые замечания и предложения. Министр природных ресурсов и экологии России Александр Козлов подчеркнул необходимость принятия превентивных мер, в частности, оперативного информирования населения об изменениях погоды. В этом направлении Росгидромету предстоит усилить работу. Базовые вещи, на что хотелось бы обратить внимание. Спасибо всем большое, кто отработал с прогнозом Росгидромета. И это спасло жизни людей, вот эта мобилизация, потому что мировая практика сегодня показывает о том, что дождевые паводки, которые влияют на ту обстановку, которую мы сейчас с вами обсуждаем, она сутки. В данном случае прогноз, можно было работать с ним на протяжении заранее до 50 часов, и это позволило, самое главное, сохранить жизни людей. И обсуждать сегодня только последствия. Очень важно, климат меняется, и мы видим, те ситуации, которые мы обсуждаем, они сместились во времени на 2 месяца раньше. Та ситуация, которая в Дагестане, например, она обычно происходила в июне. Сегодня мы видим, что это произошло в апреле. И климат меняется, и эти изменения, надо научиться к ним адаптироваться. Поэтому нами будет дано поручение нашему Росгидромету вместе с службой МЧС региона, не только Чеченской Республики, но и всего Северного Кавказа, отработать так, чтобы система работала автоматически, и мы могли друг друга опережать и пользоваться этими данными в режиме онлайн для того, чтобы спасти жизни людей опережающими темпами. Это первое. Второе. В рамках ущерба мы видим цифры. Сейчас те данные, которые нам поступают, порядка 7 объектов повреждено. Сумма до 1 миллиарда рублей. Это небольшие деньги в рамках тех задач, которые мы обсуждаем и решаем. Соответственно, нам нужно будет, Александр Вячеславович, в рамках сбора документов в правительственной комиссии мы обследуем, подтвердим объекты. Кроме этого, у нас есть объекты, которые мы реализуем вместе с Чеченской Республикой в рамках гидросооружений. Они не пострадали, они сработали. Соответственно, есть и дополнительные заявки, есть просьба большая нас поддержать. Почему? Потому что те дополнительные заявки, которые мы обсуждаем, это по реке Сунжи и так далее, Минфин Российской Федерации не всегда поддерживает, но в данном случае было бы правильно как раз обрисовать ситуацию, которая позволила заранее решение принять и не допустить жертв. И в данном случае те заявки, которые мы получаем от Чеченской Республики, они в будущем это подтвердят. Это 2. Третье, по прогнозу, который сейчас видим, и вчера он был озвучен, я просто, извините, повторюсь, заострю на этом внимание, с 10 по 14 апреля сильные, очень сильные осадки в виде дождя, мокрого снега, в горах очень сильный снег, гроза, ветра до 25-28 метров в секунду и похолодание, температура ночью 1-6.
То есть ситуация не изменилась с точки зрения того, что циклон еще ходит, и где-то до 14 апреля, соответственно, ситуация будет напряженная. Тоже большая просьба держать это на особом контроле. Но, в принципе, эта информация у вас есть. Я просто хотел еще раз обратить ваше внимание на это. По словам министра строительства и ЖКХ России Рейка Файзулина, регион показывает лучшие в стране результаты в работе по поддержке населения. Взаимодействие Минстроя по соответствующей линии сразу организовано, поэтому вся методическая поддержка, значит, отрабатывается. Мы уже сегодня увидели все те планы, которые будут реализовываться по восстановлению поврежденных объектов и жилья, социальной инфраструктуры. Значит, как оформлять документы, вся поддержка тоже, значит, организована, поэтому Минстрой в соответствии с своими полномочиями все задачи отработает. Мы с вами увидели уже строящееся жилье. Чеченский дорожно-строительный комплекс очень профессиональный. Я думаю, что те задачи, которые Рамзаном Ахматовичем поставлены, в установленные сроки будут выполнены. Поэтому желаю успехов. Спасибо. В завершении совещания Рамзан Кадыров выразил благодарность министрам за детальное изучение ситуации на местах и ознакомление с комплексом мер, принятых для устранения последствий непогоды. Спасибо большое еще раз, что вы приехали сами, посмотрели своими глазами и убедились, какие разрушения у нас, и какие меры были предприняты нами. И я думаю, что мы сработаемся вместе, такие паводки у нас не были там, и поэтому ущерб большой. И надеемся на ваше решение. Спасибо большое. Александр Куренков еще раз поблагодарил Рамзана Кадырова за оперативную и эффективную помощь пострадавшим. Самое главное, сохранили человеческие жизни. Вот именно за это вам огромное спасибо. Со всем остальным мы справимся. Я вот сейчас, буквально час назад докладывал президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину по ситуации. Рамзан Ахматович также доложил по своей части. И Владимир Владимирович передал самые теплые слова всему пострадавшему населению. И еще раз подтвердил, что он соучастен в этих мероприятиях. И лишний раз переживает за всех нас. И за Республику Дагестан, за Чеченскую Республику, за тот народ, который сейчас борется с теми проблемами, о которых мы говорили сегодня и говорим вчера. Спасибо огромное. Спасибо за терпение. На пресс-подходе Александр Куренков рассказал об итогах инспекции зон бедствий и селения Новый Биной, где возводятся новые дома. Строительство идет ускоренными темпами, круглосуточно. Что сразу бросилось в глаза, реагирование уважаемого Рамзана Ахматовича Кадырова и правительства Чеченской Республики, очевидно, было очень оперативным. Подтверждение этому достаточное количество. Основным подтверждением мы для себя отмечаем, что не было человеческих жертв. Это очень важно. Это самое дорогое, что есть у человека, это человеческая жизнь. С точки зрения ущерба для инфраструктуры, она большая, очень серьезная. Мы сегодня это тоже оценили, и вы этому были свидетелями. Что касается необходимых мер, которые будут предприняты в рамках работы правительственной комиссии, мы, конечно же, сделаем все необходимое и все возможное. Сегодня в рамках доклада президента Российской Федерации, как моего, так и Рамзана Ахматовича, Владимир Владимирович всю свою обеспокоенность и сопереживание проявил, лишний раз сказал, чтобы все население как Чеченской Республики, так и Республики Дагестан было охвачено вниманием, чтобы ни одна семья не была каким-то образом не охвачена, не замечена, не проинформирована. Поэтому все, как Владимир сказал, так все будет выполнено. Часть домов уже готова под крышу, в остальных завершается установка окон, внутренняя отделка и монтаж коммуникаций.
Рамзан Ахматович, практически сразу после стихии в Чеченской Республике было организовано строительство для наиболее пострадавших людей 150 домов. Как удалось это оперативно начать и за счет каких средств? Ну, это совершенно секретно, да. Эта информация не разрешается, но главное, что мы строим дома. Да, я хотел бы добавить, если можно, мы сегодня с этой инфраструктурой в Гудермесском районе ознакомились. Это не одно место, их несколько. И строительство 145 домов уже ведется. Также были свидетелями этому. И оно идет очень большими темпами. Вот буквально тот ролик, который мы сегодня видели в рамках доклада на оперативном совещании. Вот буквально там уже совсем другая картинка. Стены растут на глазах. И этот темп, очень приятно констатировать, что в Чеченской Республике умеют и могут так быстро строить. Я сегодня по темпам общероссийским сказал, что очень надеемся, что к зиме, я сказал, дома будут построены, а Рамзан Ахматович сказал к 9 мая. Поэтому или чуть раньше. Да, или чуть раньше. Поэтому темпы большие, и я хочу уверить граждан, которые в списках и которые въедут в эти дома, что все будет верно и достойно сделано. Александр Вячеславович, пострадавшим будет выплачиваться помощь из федерального бюджета в связи, собственно, с введением режима? Именно так. Мы вчера проводили в Республике Дагестан правительственную комиссию, где был введен федеральный режим чрезвычайной ситуации как в Чеченской Республике, так и в Республике Дагестан. Поэтому, конечно же, все выплаты, которые положены по нормам государственным, все будут выплачены. Обязательно. Первоочередная задача, обозначенная Рамзаном Кадыровым, в кратчайшие сроки обеспечить пострадавших от стихии жильем. Высокие темпы работ получили положительную оценку федерального центра. Мы сегодня увидели уже дома, которые за 10 дней фактически уже до первого этажа кладка дошла. Поэтому я убежден, что и дорожная инфраструктура, энергетическая инфраструктура, инфраструктура школ, детских садиков, установленные графиком сроки будет выполнено, и я желаю здесь успехов. Самое главное, не допустили никаких потерь. Мы видели, в каких сложных условиях эвакуировали людей, но все было четко отработано, поэтому мы слышали только добрые пожелания людей в адрес и региональных, и федеральных властей за ту помощь, которая оказывается. Принято решение о том, что ЧС федерального масштаба, значит, Минстрой по жилью, по инфраструктуре будет отрабатывать с правительством Чеченской Республики. Все эти планы сформированы, методические указания все, так же, как вот мы отрабатывали в 2024 году в Орске, Оренбургской области, они получены регионом и формируются необходимые документы. Кроме того, было подчеркнуто, что выплаты, предназначенные пострадавшим, не подлежат взысканию за долги. Также в случае утраты имущества граждане имеют право запросить у банка кредитные каникулы. Финансовая организация обязана их предоставить. Оперативный штаб по ликвидации последствий непогоды возглавит заместитель министра МЧС России Алексей Кострубицкий. Рамзан Абуев, Магомед Басаев, Магомед Ахматов при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики «Вести, Чеченская Республика». В Республиканском многофункциональном центре прошло очередное совещание под председательством вице-премьера Султана Тагаева, связанное с объявлением чрезвычайной ситуации в некоторых районах региона. В мероприятии участвовали Комитет по ликвидации чрезвычайных ситуаций и представители администрации района. Разъяснили порядок подачи заявления, а также получения финансовой и материальной помощи пострадавшим. Напоминаем, заявление можно подать через офис МФЦ, администрации района и на портале госуслуг. Кроме того, для удобства населения на официальном сайте МФЦ и социальных сетях размещен QR-код и ссылка для прямого перехода на страницу для подачи заявления на портале госуслуг. В настоящий момент в пострадавших районах филиалы МФЦ работают в круглосуточном режиме. Помимо этого, в отдаленных населенных пунктах задействованы мобильно-выездные группы для приема документов. Всю информацию о назначении выплат финансовой и материальной помощи пострадавшим могут получить в любом офисе МФЦ или администрации района. Размер государственной поддержки семей с детьми ежегодно индексируется с учетом инфляции. Никаких очередей и лишних бумаг. Пара минут в приложении, и вы знаете обновленную сумму материнского капитала. Как это работает, расскажет Лимда Жамалдинова.
Плановую индексацию материнского капитала Социальный фонд России по Чеченской Республике провел еще в феврале текущего года. Выплаты выросли на 5,6%, что ощутимо пополнило бюджеты более чем 1300 семей региона. На первого ребенка он составляет 728 921 рубль 90 копеек. На второго ребенка он составляет 963 243 рубля 17 копеек. И размер доплаты на второго ребенка в случае, если вы уже получали материнский капитал на первого, составляет 234 321 рубль 27 копеек. Узнать направление использования средств можно на официальном сайте социального фонда. Если семья уже потратила часть средств, оставшаяся на счету сумма также была проиндексирована на установленный процент. Чтобы проверить обновленный баланс, достаточно заказать выписку на портале госуслуг. Весь процесс занимает пару минут. О том, что материнский капитал проиндексирован, я узнала на своих госуслугах. На самом деле это очень удобно, никаких справок и прочее никуда доносить не нужно. Лишними эти деньги точно не будут. Мы как раз планировали расширять свое жилье, и эти деньги очень будут кстати. Раньше получение материнского капитала ассоциировалось с очередями и стопкой бумаг. Ныне же все умещено в одном приложении. Процесс полностью автоматизирован. Как только ЗАГС регистрирует рождение, электронный сертификат сразу же отображается в личном кабинете матери на портале госуслуг. Чеченская республика традиционно лидирует по показателям рождаемости, и такие меры для многодетных семей становятся хорошей поддержкой для решения жилищных вопросов и образования своих детей в том числе. Лимда Джамалдинова, Сайдамин Мусаев, Магомед Тутаков, Вести, Чеченская республика. В мемориальном комплексе славы имени первого президента Чеченской республики Ахмата Хаджи Кадырова прошла персональная выставка «Земля и звук» Луизы Албастовой. Представлены около 40 картин в разных жанрах, демонстрирующих творческий путь художницы. В экспозиции показаны самые первые эскизы, с которых начинала свою деятельность автор, до ее последних работ. Некоторые оригинальные произведения находятся у коллекционеров из разных уголков мира. На мероприятии присутствовали почетные гости и почитатели творчества Албастовой. Меня вдохновляет все вокруг. И природа, и музыка, и люди, и события. Но я не могу выделить, честно сказать, одну картину. Вот каждая картина в моем творчестве, в моем искусстве олицетворяет какой-то переломный момент. Какие-то переживания, какие-то реакции на внешнюю среду. Поэтому каждая картина для меня особенна, но... Есть те, которые знаковые, которые находятся в мировых коллекциях, а также картины, связанные с Родиной. В течение уже лет 15 я слежу за творчеством Луизы с тех пор, как оно появилось на просторах интернета. О нем узнала широкая общественность, в том числе я. Вот, собственно говоря, первая работа, которую я помню, и думаю, что массовый зритель тоже узнал Луизу именно через эту работу прежде всего. Это, кстати, копия, потому что оригинал ее находится продан где-то в Соединенных Штатах Америки, то есть говорит о востребованности Луизы как художницы, с одной стороны. Вот. И вот мы тут видим даже в зале ту динамику, с которой работает Луиза. Я также воочию все это отслеживал, и я могу сказать, что ее, с одной стороны, профессиональное мастерство за эти годы выросло. Мы видим даже какие-то приемы изобразительные у нее появились новые, интересные. Но вместе с тем она не утратила то чувство, ощущение новизны, свежести, которое присутствовало, вот, красочности, которое присутствовало в первых работах, также присутствует и сейчас, что замечательно, потому что Луиза у нас, наверное, одна из самых талантливых художниц своего поколения. На этом у меня все. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева. До новых встреч в эфире.